Отель Джульетта – идеальное место для уютного отдыха у моря. Всего 5 минут пешком, и вы на пляже среди лучших зеленых уголков Сочи. В теплом крытом бассейне с подогревом приятно расслабиться после дня прогулок. Уютные номера с балконами и кондиционером дарят комфорт и свежесть. На территории зеленый газон с шезлонгами и беседка для вечернего отдыха, а Wi-Fi работает везде. Поблизости океанариум, Олимпийский парк и парки с аттракционами. Здесь каждый найдет что-то свое. Подробнее по ссылке в описании.